Добрый день. Хотели бы вам показать, как работает система автопилот на печи Люма 6, красная керамика. Печь уже топится 3 часа. Как видите, я могу до нее дотрагиваться, она не нагревается. То есть это тоже одно из преимуществ облицовки. Тут уже выставлен режим. На данный момент трогать закладку вторая, трогать мы ничего не будем. Мы просто подкладываем дрова. Достаточно причем одной дровишки. Открываем. Автоматика распознает, что дверь открыта. Начинает открывать заслонки, что обеспечивает выход газа в трубу, а не к вам в комнату. Кладем одну дровишку и ждем. Напомню, что задвижки никакие мы не трогаем. В этом и заключается главная суть автоматики. Вам не надо постоянно подходить к печи и регулировать заслонки, тем самым сбивая тот режим, который был у вас установлен. Как видите, начинает активно автоматика поддавать в большом количестве воздух именно в ту часть, где угли. Процесс произошел, розжига. Сейчас печка наберет нужные температуры, которые выставлены. Термодатчик находится с правой стороны. То есть мы его не трогаем. Можно, конечно, если вы хотите максимальное горение и максимальное КПД, открыть полностью, тогда она будет максимально выдавать большую мощность. Если вы закроете полностью, то это режим минимального горения. На данный момент печь стоит в режиме минимального горения, так как сейчас датчики остыли, поэтому она нагонит температуру, потом опять перейдет в минимальное горение. То есть просто как раз 2-3.